Господи, что делать нам с нашей душой? Друзья, мы настолько душевны. Мы настолько душевны. Вы понимаете, что когда наша душа ранима, мы обижаемся, мы не прощаем, мы настолько, вот это говорит о нашем эгоизме. Мы настолько живы для самих себя, для нашего «я». И вы знаете, я заметил одну вещь, что наше «я», оно всегда оправдывает себя. Наше «я» всегда право. И у нас настолько мы можем манипулировать Писанием и истиной, мы настолько можем манипулировать Богом, мы настолько можем просто все подтасовывать факты вместо того, чтобы сдаться и умереть. Друзья, слава по ту сторону креста. И если мы хотим действительно Божьей славы, нам нужно умереть и воскреснуть там, с той стороны. Мы не убежим от самих себя. Мы не убежим. Если вас обидели здесь, и вы убежали, вы обиделись здесь, и вы убежали, вас обидят там, куда вы прибежите. Вы уйдете оттуда, вас обидят и там. Вы будете обижены везде. Я смотрю, как люди просто они меняют места, они думают, что кто-то виноват в их проблемах. Друзья, мы виноваты. Потому что нам нужно умереть. Знаете, как реагирует мертвый? Стань над гробом мертвого и вырази все, что ты можешь выразить. Выскажись ему все. Излей всю злость на него, всю несправедливость. Излей. Какая реакция будет мертвого человека? Ни одна мышца не дрогнет. Вы можете представить, что такое мертвый? И насколько мы живы? Насколько мы живы, насколько мы реагируем. Это не вопрос справедливости и несправедливости. Послушайте, Иисус был мертвый. Когда Он висел на кресте, и Его несправедливо обвиняли, и все, Он говорит: Господи, прости их. Знаете, может сказать это только человек, который мертвый для всех вот этих образ несправедливости и поведения, несправедливого поведения к Нему. Так ведь, людей? Это только мертвый. А теперь шкалу нашей мертвости, насколько мы живы. Насколько мы живы. Насколько мы обидчивы. Насколько мы расстраиваемся. Насколько. Это говорит о том, что мы еще очень живы для своего «я». Я не говорю о том, что нам нужно убить свои эмоции. Я не говорю о том, что нам убить надо свою душу и выбросить свою душу. Нет. Я говорю о том, что наша душа должна быть освящена. Освящена Его жизнью. И вот это понятие «Дух Христа» – это жизнь Христа в нас. Есть Дух Святой, мне очень сильно понравилось это акцент. Есть Дух Святой, который производит в нас Дух Христа, когда мы повинуемся Духу Святому. Тогда плод жизни Христа, он возрастает внутри нас. Аминь. И Дух Святой, Он пришел для того, чтобы умертвить наше эго. Он пришел убить наше эго. Поэтому Дух Святой иногда будет делать нам больно, но не для того, чтобы обидеть нас или оскорбить нас.
но для того, чтобы явить жизнь Христа в нас. И Он обязательно приведет твою и мою душу на крест. И я скажу, мы здесь все еще очень живые для своего «я». Мы очень ранимы. И мы очень злопамятны. И мы живем в непрощении, многие. При всем том, что мы знаем, как нужно поступать. Но наше «я», оно оправдало нашу обиду. Вы понимаете, что дух религии делает? Он оправдывает нашу обиду. Он оправдывает наше эго. Он оправдывает наши грехи. Господь, помоги нам. Помоги нам. Спасибо большое, Виталий. Спасибо большое. Очень серьезное, очень зрелое слово. Господь, благодарим Тебя. Давайте мы встанем на наши ноги. Господь, мы благодарим Тебя за Твою славу, которую Ты приготовил для нас. Мы хотим облечься в эту одежду, в которую был облечен Адам. Он был одет в Твою славу. И грех, он раздел его. И пришел страх, вина, стыд, обида. Господь, но Ты послал Сына Своего на крест. И Он был лишен всякой славы на кресте. Он полностью на 100% отождествился с нами. Он был наг не просто физически, Он был наг духовно. Из-за того, что в тот момент Он взял на себя наши грехи и понес наши болезни, как наказание за грех, Он был лишен Твоей славы. Он пережил агонию грешника. Божий Сын, святой, который был рожден в славе, который был облечен в славе на кресте, был раздет для того, чтобы заплатить сполна за наши грехи, чтобы через веру в Него мы снова могли одеться в Твою славу, Господь. И я благодарю Тебя, что Ты дал нам Духа Святого, который помогает нам изо дня в день облекаться в Твою славу. И это наша ответственность. Через обновление нашего ума, через откровение Твоего Слова, через работу Духа Святого в нас, мы умираем для себя, чтобы жить для того, кто умер и воскрес за нас, для нас. Господь, помоги нам почитать себя мертвыми для греха, мертвыми для своего эго. Помоги нам дойти до конца своего «я». Помоги нам, Дух Святой. Пусть все смертное в нас будет поглощено Твоей жизнью. Пусть все смертное в нас будет поглощено Твоей жизнью, жизнью Духа. И я благодарю Тебя, Дух Святой, за Твою работу. Производи эти перемены внутри каждого из нас, эту глубокую работу внутри нас. Обличай нас, исцеляй нас, Дух Святой.
Пусть жизнь, проявленная жизнь Христа, она явится в нас. Слава воскресшего Христа пусть будет проявлена на Твоей церкви, на Твоих детях. Это наше наследство. И я благодарю Тебя, Дух Святой, что Ты ведешь нас в это наследство. Ты помогаешь нам войти и владеть этим наследством. Славой Христа. Я благодарю Тебя, Иисус, что Ты уже высвободил эту славу для нас. И прошу Тебя, Дух Святой, помоги нам одеться в эту славу, быть облеченным в славу Христа. Я благодарю Тебя, Господь. Я благодарю Тебя. Я благодарю Тебя. И мы обещаем Тебе всю славу. Аллилуйя.